клочья. Знаешь ты, Ну как, откуда вы летите? Откуда вы летите, можете... из, из Германии. <сотор> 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 из Германии, <сотор> <Я сотор> да. <сотор> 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 конференция 5 октября в Киеве. И средства от этой конференции были направлены прямо, четко только на покупку скорой помощи и оснащение скорой помощи. И эту скорую помощь покупали в Германии. В Германию ездили вот это мой муж Игорь с Егором. Они купили эту скорую помощь за 7 тысяч евро. Ее поставить <соединяющие> <соединяющие> Особенность ее в том, что это полностью машина сделанная, то есть имеет все разводки, все проводки, компрессоры, кислородопроводки, 220 вольт, все, что надо, шкафы, холодильник, температурный режим, вентиляцию внутри. Это поедет в госпиталь, ну, жена не хочет называть госпиталь. Мы, у нас есть договоренность с главным врачом госпиталя в районе счастья. Вот сейчас там где идут большие бои. Да, это не